Привет, народ! Тема сегодняшнего видео — это посторонние шумы в двигателе. До этого не хотел выносить для этого отдельный ролик, но по просьбам подписчиков много вопросов стали задавать именно по шумам. И решил все-таки сделать это видео, чтобы был как образец определенного шума, чтобы знали, чтобы лишний раз не лезть в двигатель, сам не вскрывать его. У меня был вот такой шум. Этим звуком я ездил несколько месяцев. В общем, думал, что дело кроется внутри самого блока, где-то там, и буду разбираться после капремонта, чтобы уже было понятно, устраню я причину или нет. И уже после капремонта я уже определил, что у меня проблема не исчезла. В общем, в моем случае это была помпа. И я заменил помпу, и этот звук пропал. Я порадовался, проездил пару месяцев. И через пару месяцев я вот поехал в Россию. По дороге в Россию я заметил, что у меня появился опять этот посторонний шум. Ну, думаю, походу помпа опять начинает мозги парить. И вправду, хорошо в наличии была помпа. Я ее быстро заменил и успешно добрался до дома. Но вскрыв помпу, обнаружил, как она терла, и звук этот усиливался. Именно с такой помпы я бы уже навряд ли доехал. Определить это легко, что это именно помпа. Достаточно просто с нее снять ремень. Можно руками за шкив повращать. Если там есть люфт, если у вас есть звук и есть люфт на помпе, то желательно уже ее поменять. Если еще не вышла из строя, значит уже выйдет скоро из строя и потечет. У меня, считай, появилось две проблемы. Это появился звук первая, и вторая проблема, она у меня потекла. Хорошо, что на месте, не в дороге. Сейчас я вам покажу корпус помпы, как она там натерла. Из-за того, что подшипник разбила, и у нее был этот люфт осевой, и она начала тереть о корпус помпы. Вот, натерла, получается, это лопасти от помпы. Понатирал, что аж блестит. Это старая помпа. Вот так вам продемонстрирую этот люфт. Как вот здесь он разбился, этот подшипник. И вот поближе, думаю, чтобы вам было видно, как блестят лопастя. Вот их видно. Их немножко наполировало, вот они заблестели. До этого они такие же черные были. А сейчас они стали поблескивать, светлые. Видно, что именно их терло. Это один из многих видов шумов, который встречается в двигателе. Возможно, кому-то это видео поможет. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых встреч!